Что же, ребят, всем привет, с вами снова я, Артём, и мы с вами начинаем проходить режим «Новая игра плюс» в Batman Arkham Knight. В общем, да, я на NG плюсе именно в Arkham Knight никогда не играл, поэтому, в общем-то, то, что мы его проходим сейчас без урона, это как бы для меня, если честно, впервые даже. Так что, ребят, такие дела. По поводу этого прохождения, оно у нас будет, по сути, на самом деле стандартным. То есть мы не будем тут выполнять особо ничего из этих заданий. Ну, по сути, мы этого выполним Азраила, который... Потому что там просто у нас это как бы ветка есть в прохождении. И поэтому я вам, соответственно, вторую часть этой ветки показал. Первую часть этой ветки мы, соответственно, посмотрели с вами на харде. То есть у нас уже есть прохождение на харде без урона. Но вот теперь у нас будет еще и прохождение на NG плюсе без урона. Так что, собственно говоря, такие дела. Я особо не вижу смысла тут ничего говорить, поэтому... Также, да, по поводу костюмов. Я постараюсь каждый раз менять костюм, соответственно, на новый, соответственно, на как бы какой-то другой. То есть это у нас не будет, как на харде мы проходили только в костюме вот в этом вот, да? То есть костюм из фильма 2008 года. Мы будем, соответственно, здесь каждую серию менять костюм на новый. Так что, в общем-то, такие дела. А так, что я вам хочу сказать, всем на этом приятного просмотра. В общем-то, подписывайтесь, ставьте большие пальцы вверх, вступайте в группу ВКонтакте, оставляйте комментарии. Всем за все это, как всегда, большое-большое спасибо. И всем на этом приятного просмотра. Мы, соответственно, с вами начинаем. Months ago, Joker was cremated. I pressed the button and burnt the evil bastard myself. And then, we waited. Gotham braced itself for the inevitable power struggle. But it didn't come. Crime actually fell. Deep down, I knew war was coming. I was just waiting for someone to pull the trigger. Thanks. No problem. Oh, thanks, honey. So, what'll it be? Your usual? Sure. Okay, chicken salad with no dressing. No, you know what? Make it waffles. With a side of bacon. Don't tell my wife. Whatever you say, officer. Oh, and if you want some more coffee, just shout. Next service, waffles with bacon on the side.
Batman was supposed to be tough. Hey, I'm sorry to interrupt your dinner, Officer Owens. But there's a guy smoking over there in the corner booth. Wait here. I'll have a word. Excuse me, sir. There's no smoking in here. This demonstration used just 5 ounces of my latest toxin. Tomorrow, this will seem like child's play. Gotham, this is your only warning. Scarecrow's threat worked. Yesterday, there were 6.3 million people in Gotham City. Today, not so many. The only people left on the streets are the sort that enjoy the chaos. Gotham's finest. Scum. Criminals. And worse. Not enough good people left to stop them. It took just 24 hours for us to lose control of the city. Tonight, Gotham's relying on one man to save us all. Something big. Why else would he team up with Penguin? Evacuation? I'm just glad you made it out okay. Sorry, I've got to go. Stay safe, Barbara. You still know how to make an entrance. How's the evacuation going? Last bus crossed the city limits an hour ago. I'm just glad my little girl got out when she did. Now the real work begins. Any lead on Scarecrow?
We were tracking an unknown military vehicle speeding through Chinatown. It's the only lead we've had all night, but they gave us the slip. With the evacuation, I just don't have the manpower left in the city. If you find it, tell your men not to engage. I'll deal with it. Do you really think Scarecrow's crazy enough to detonate a chemical weapon in Gotham? I won't let that happen, Jim. In case you need to reach me, it's going to be a long night. All units, we've got a 1033 in Sector 2. Missing patrol car. Unit 247. Suspected officer down. Hey, Batman. Every damn time. Oracle, I need the location of Unit 247. Already working on it. How's my dad doing? He's holding up. Somehow, he always does. Okay, I'm sending through the squad car's location. Be careful. It's not looking good out there. Ну и как понимаете, в этот раз мы только с вами будем сюжетку проходить, потому что, в принципе, мы все остальное уже проходили, соответственно, да, на харде. Я как-то не вижу смысла тут особо повторяться, тем более я вам таким образом покажу как бы другую концовку, которая не, ну, как бы, грубо говоря, не кончает игру, не заканчивает ее, но, в общем-то, она такая вот есть, она, соответственно, получается, если мы не будем выполнять, ну, либо, по-моему, тут вообще кого-то, если вы из злодеев оставите, вот из этих из особо опасных, тогда у вас не будет вот этой вот истинной правильной концовки, которая у нас, соответственно, да, была на харде. Вот, мы ее с вами посмотрим в этом прохождении. Также, да, мы еще пройдем этот квест Азраила и Теневую войну. То есть это, если что, с этим, с Рас Аль Гулом связанный квест, это DLC. You're safe. Thanks, Batman. I thought they were gonna kill me. Потому что там есть как бы вторая концовка у этого квеста. И, соответственно, я вам ее покажу в этом прохождении на НГ+. I'll send someone to pick you up. What are you doing? Evening the odds. И, если честно, мне как-то показалось, что вот на НГ+, почему-то мне стало чуть-чуть попроще играть. Именно, то есть, имею в виду, да, без урона, потому что... не знаю, как-то то ли вот это вот отсутствие значков, оно как-то больше, не знаю, мотивирует, что ли, не пропускать урон лично меня. Но, как мне... Но, как мне вот лично показалось, все-таки на НГ+ играть без урона попроще чуть-чуть, чем на харде. Не знаю, это, конечно, только начало игры, да, я понимаю, то есть там, естественно, будут у нас куда круче, куда... хардкорнее битвы, поэтому как-то поначалу игру довольно сложно сказать, что тут у нас сложнее или нет. Но, в общем, одно радует то, что я особо сноровку тут не потерял в Бэтмене. Я, конечно, да, заходил в игрушку как бы на харде чуть-чуть, не знаю, там, вспомнить, как в нее, в принципе, играть, но вот этого вот чуть-чуть мне, в принципе, хватило, чтобы хорошо себя показать хотя бы на начальных вот этапах НГ+. И, по-моему, это довольно-таки классно. Так, ну а сейчас мы, в общем-то, тут допросим этого водителя боевиков. Он у нас, соответственно, это даст зацепку на ядовитого плюща. Вот он у нас тут вот вылезает. Where's Scarecrow? Go to hell! Where is he? I got nothing to say to you, Batman. Talk, or I'll crush every bone in your body. Okay, okay! He's working out of a penthouse in Chinatown. I swear that's all I know! If you're lying, I'll break the other one. The other one? Ah! Ну а так, части по этой, по продолжительности у нас будут такие же, примерно. Sure.
it is? Scarecrow's new toxin. An uncontaminated sample. You're not kidding. I'll prepare a full chemical breakdown on the back computer. What are you going to do? Scarecrow's got a safe house nearby. I'm going to pay him a visit. Let's hope this is the break we've been waiting for. Только, естественно, мы, как я уже сказал, не будем все вот эти вот побочки выполнять. Что ж, по сути, зачем? Те, кому это интересно, могут, в принципе, смотреть, да, мое прохождение на харде. Соответственно, да, мы там тоже без урона проходили. Поэтому, в общем, такие дела. То есть там мы как бы выбили вот эту вот полную, истинную, грубо говоря, да, концовку. А здесь я вам покажу как бы... как бы концовку вторую, скажем так, да? То есть, которая на самом деле, по факту, она игру не заканчивает. Но она вот такая вот есть. То есть, это именно... как бы ее получат только те, кто что-то хоть из вот этих вот дополнительных задачек не выполнил. Хотя, на самом деле, мне вот было бы очень интересно именно посмотреть на концовку все-таки на НГ плюсе. Объясню почему. Потому что именно как в начале говорил Джокер у нас, да, в общем-то, в начале НГ плюса, это история о том, как погиб Джокер. То есть там, скорее всего, тоже что-то изменяется в концовке. But only one of us is getting out of this cell. Вот, по поводу того, я не знаю, буду ли я вот говорить во время касцен, я надеюсь, это вас не особо сильно будет смущать, потому что, опять же, у нас есть прохождение на харде, где, соответственно, во время касцен молчал. Соответственно, те, кто хотел, могут или хочет, в принципе, можете топ прохождение мое посмотреть. Там, в общем, я вам как бы даю, грубо говоря, касцены без комментариев, как вы понимаете. А здесь как-то, так как мы игру уже прошли, я как-то не вижу смысла особо тут как-то уже молчать сильно. What are you doing here? Why did Scarecrow lock you up? No, hello. Tell me. And what if I don't want to? Then I burn every plant in Gotham. It started with a meeting. What meeting? Everyone was there. Penguin, Two-Face, Riddler, even poor Harley. Scarecrow said he had a plan. That together we could take you out, and Gotham would be ours. Over my dead body. I believe that was the idea. I told him that I wasn't interested in his pathetic human games. And when I came to, I was locked up in that room. It's such a shame that his vile toxin has no effect on me. Nature always wins. Will he ever learn? You're coming with me. You only had to ask. What's wrong? Все-таки я вот не могу, кажется, здесь графон не классный в Бэтмене. Go, go, go! We got the target, sir. He's cornered. Don't move. Are you sure it's him? Графон не тут, конечно, очень такой сочный весь. Sir, that tank they have backing them up is unmanned. Good. I thought this would be tough. Так, ну и тут мы сейчас Бэтмобиль наш вызываем. Я вот не знаю, я, наверное, тоже буду его менять время от времени. Но не так часто, конечно, как костюм. То есть я вам говорил, что костюм я буду менять, наверное, каждую часть новую. Вот, а Бэтмобиль, я не знаю, наверное, где-то каждые две части. Вот так вот, наверное, мы сделаем. И то даже это, по сути, много, потому что тут как бы вариации у Бэтмобиля, их довольно мало, именно боевых. То есть здесь есть Бэтмобиль, который, по-моему, из кино 1989 года, это там как DLC он, да?
И вот, и у него там вообще нету пушки, как бы как таковой, то есть им особо сильно не повоюешь. Соответственно, им нельзя будет кататься во время прохождения НГ+. Ну, как бы просто этой игрой как бы запрещено, потому что может вам кто-то встретиться, и, соответственно, вы ему просто вот так-то вот разбомбить не сможете, как бы, да, логично. Поэтому здесь, конечно, вариации именно вот... не знаю, их тут три, по-моему, или может даже четыре. Вот, то есть их тут, конечно, намного меньше, чем костюмов у Бэтмена. Поэтому, в общем, такие дела. Ну, и, конечно, правильно, потому что, на самом деле, в принципе, если так вот вспомнить Бэтмена, то я, насколько помню, он не так часто вообще, в принципе, использовал все это. То есть там Бэтмобиль, Бэткрыло это свое. Activate the Batmobile weapon diagnostics. It's time to go to war. Он именно в основном всегда руками предпочитал всех кошмарить. Так, погнали сейчас в Panessa Studios. Тут, по-моему, мало довольно, да? Учитывая, да, то, что у нас еще плюс вся прокачка с НГ сохранилась, а там она у меня вообще почти вся есть. То есть, ну, кроме, естественно, этого здоровья. Я еще, вам так скажу, я еще чуть-чуть попроходил эти испытания дополненной реальности на НГ, ну, как бы на харде, да? Вот, там себя вообще полностью прокачал, как бы, что мне имело смысл прокачивать. То есть я, по-моему, в этом, в Бэтмобиле не прокачал только этот, чтобы у меня зарядка быстрее вот этого суперудара, да, росла с этим, с уроном. То есть там, по-моему, есть такая штука, если у вас... это Бэтмобиль достиг критических повреждений, то у вас быстрее это восполняется, вот этот вот суперудар, да? Вот, я ее не прокачал, я, соответственно, да, не качал никакую броню, то есть это от пуль, от ударов, ну и, соответственно, на Бэтмобиле то же самое, то есть там у него, по-моему, одна броня. Этого я всего не качал, соответственно, а вот все остальное у меня как бы уже на максимум стоит, все абсолютно прокачано. Так, ну и сейчас мы, естественно, отвезем Плющ в полицейский участок. И чуть-чуть после этого еще поиграем. Все-таки. Потому что я, если честно, соскучился по Бэтмену. Надеюсь, вы тоже. Any progress with the fear toxin analysis? It's gonna take a little while longer. Drop by the clock tower when you're ready, and I'll show you what I've got so far. Who taught you to drive? Scarecrow's gonna break you, Batman. Honestly, why do you even bother with these meat sacks? Это что ли, которому руку сломали, да? We don't have the manpower or the equipment. По-моему, как раз да, эту правую ломали, да? Well, that's one less thing to worry about. Is the isolation chamber ready? Glad you're putting it to good use. Oh, good, another cell. Так, нам сейчас, по сути, на выход, да? С этим еще там с Джимом поговорить надо будет. Damn bureaucrats. We're on our own. We can handle it, Jim. What's the latest? We've got incidents cropping up all over the city. Cash, give us a rundown. All right, let's see. First up, we've lost contact with the fire crew from Station 17. We've got their last known coordinates, but they're not going to survive out there on their own for long.
Then there's this. It's a strange one. Body turned up. We didn't have long to look before the evacuation, but the forensics boys seemed freaked out. Real nasty. Also, we've had several sightings of the Riddler creeping around the train yard. Knowing that guy, he's gotta be up to no good. Look, I know you're busy, but anything you can do to help is going to save lives. Don't worry, Jim. I have someone working a lead on Scarecrow. I'll see what I can do. Good to hear. I've got a skeleton crew searching Gotham south and west. I'm gonna join him when I'm done here. We're gonna find that son of a bitch. Fernandez, it's Gordon. Give me an update. Так, ну и мы, естественно, будем с вами проходить, как я уже сказал, основной квест только. Ну, тем более у нас пока что Азраила нет. И, соответственно, этого DLC нет с Рас Аль Гулом. Только эти, соответственно, две штуки мы с вами выполним, как я вам уже говорил. А все остальное будем пропускать. Потому что там... Там нет этой, как сказать, там нет развилки под конец. Ни в каком из этих из заданий нет развилки под конец. Вот кроме этого Азраила и кроме, соответственно, Рас Аль Гула. Вот, то есть во всех остальных там все, скажем так, довольно линейно. А вот в этих вот в двух, в них, соответственно, не линейно. Поэтому я вижу, как бы, смысл их еще раз пройти, соответственно, вторую часть вам показать, как бы, исхода их квестов. Собственно говоря, что Рас Аль Гула, что Азраила. Так что, в общем, такие вот дела. Так, тут мы сейчас эту в нашу башню прилетаем. Сейчас мы ее переделаем чуть-чуть. Start messing with all your stuff? You've managed to reduce the compound to its core elements. But there's nothing in there that we can trace. What if we'd been looking at this the wrong way? Instead of searching for the toxin, what if we focus on the manufacturing process? Why didn't I see this? The reaction emits a unique radiation spike. Run a scan of the city for this energy signature. It will show where Scarecrow is creating his fear toxin. It'll take a few hours to bring the satellites into position. We don't have enough time. I'll repurpose the antenna at the movie studios. Bruce, I spoke to Dad. I hate lying to him. He'd kill me if he knew I was still in the city. He still blames himself for this. We'll stop Scarecrow. Ну, конечно, остановим, что тут. Переживайте, но задумала Оракул. Конечно, остановим, все нормально будет. Jim, we've got a way to find out where Crane's working from. Thank God. What can I do? Get your men ready. Soon as we've got a location, I'll let you know. All right. Так, полетели, значит, на Panessa Studios. Тут мы сейчас будем этого пугало выслеживать. Я вот, на самом деле, я вот как-то, знаете, не слезу никогда с мысли то, что этот пугало все-таки главный враг у Бэтмена. И вот эта вот игра, она, по-моему, вот эту теорию, она идеально доказывает. Потому что, по сути своей, как бы, этот Бэтмен, он сам все боится Джокера, как, в общем, в принципе, ну да, можно ожидать. Почему? Потому что он боится то, что он, короче, как бы себя пересилить не сможет. В плане именно, не знаю, там, убийства, соответственно, своего, не знаю, там, типа главного врага, да? Вот, но Пугало, он круче в том смысле, что вот... как бы сказать-то, он тут вообще максимально на Бэтмена повлиял. Ну, как бы в негативном плане, именно в этой игре. Из-за чего здесь, соответственно, и присутствует Джокер, как бы, хотя он уже у нас, соответственно, это, отъехал, да, в Архам Сити. Бэтвинг на пути.
Ну вот эти вот пугал мне всегда вот очень сильно нравился. И вот здесь вот я, если честно, не очень понял. Мне кажется, что на этом, на харде у Бэтмобиля у него как бы дальше этот самый беспилотное управление рассчитано. Я не знаю, конечно, чем вот эта вот сложность, грубо говоря, обуславливается, но, по-моему, оно вот такое вот есть. То есть то, что Бэтмобилем здесь вот на харде, как мне лично показалось, им можно это подальше управлять, грубо говоря. Вот, а на НГ плюсе у тебя так не получится так далеко ему ехать. Потому что, по-моему, можно было Бэтмобилем прям вообще на крышу именно беспилотному залезть. На вот эту вот, на крышу вот этой Panessa Studios. Ну и сейчас у нас тут Люциус нам подгонит лебедку. С лебедкой нам, конечно, будет так повеселее. Чуть-чуть. Сможем тут по крышам прыгать. Правда, таких вот крыш, по которым именно здесь прыгать можно, их тут довольно мало. То есть это, по сути, вот Panessa Studios. И, я не знаю, в городе, может, их там, не знаю, там 3 или 4 максимум. Или даже, может, одна. То есть их, короче, не так много. То есть им, конечно, я так слегка расстроен тем, что могли бы сделать так поинтереснее вот этот весь геймплей, на самом деле, на Бэтмобиле. Но хорошо, опять же говорю, что его хотя бы добавили. То, что его они, конечно, добавили, это, конечно, очень так интересно. Ну, тут мне довольно много раз, на самом деле, не получалось этот прыжок сделать. Это дубль 2. Дубль 3 еще, по-моему, будет неудачный. А, нет, дубль 3 уже норм. Так, тут мы сейчас ломаем вот эту вот... вот эту вот крышу. Мы сейчас вот так вот наверх перепрыгиваем. И сейчас тут нам нужна маневренность. Такая вот... не маневренность, это мобильность. Мобильность в смысле, да. И тут мы сейчас тоже этой лебедкой должны вот зацепиться. И сейчас мы тут вот подтянемся. Ну, естественно, тут у нас реверс двигателя. Так вот. Мы ее тут заряжаем. И у нас остается еще одна вышка на этом, на Фалькона, по-моему, да? Где-то там, в той стороне. Oracle, I've restored power to the radio antenna. Great, I'm connecting now. I was just talking to Robin. I think you should too. Bruce, you need me out there. We can find Scarecrow faster together. What you're working on is more important, Tim. Can wait one night. Let me help. I've got this under control. Okay. Listen, try checking in once in a while. We're partners, remember? He just wants to help, you know. Is the antenna ready? Yeah. But we're going to need a microwave tower to triangulate Scarecrow's location. There's one at Falcone Shipping in the Cauldron. I've marked it on your map. Thanks, Oracle. Ну, естественно, после НГ плюса мы будем с вами проходить DLC-шки. То есть это, которые, по-моему, что-то там с Харли Квинн связанное, да? Вот эти, которые, короче, эпизоды Архама, если я ничего не путаю, они называются, DLC вот эти. Они там некоторые до событий Ash Asylum есть. И некоторые еще после событий Arkham Knight. То есть это такой довольно большой, на самом деле, временный промежуток. Еще плюс, да, я не буду проходить этого DLC с кошкой, который, где она там загадочник умсит, по-моему, она так называется, «Месть женщины-кошки». Потому что это DLC, оно реально довольно хардовое. Оно самое сложное, как мне лично показалось, из всех DLC.
Поэтому вот, в общем-то, я его прошел. В общем, уже. То есть уже, в общем, в принципе, можешь посмотреть у меня в плейлисте. Оно есть с Бэтменом. Вот. Еще раз я его проходить как-то не особо сильно горю желанием. Потому что, знаете ли, сложно там очень сильно, я вам так скажу. Так, ну и мы сейчас, в общем-то, вот этих вот двоих тут размотаем. И вот так вот. Ну и сейчас нам Люциус еще костюмчик подгонит, который этот усовершенствованный. Flexible plates over an MR fluid armor layer. You'll move faster, hit harder, and look scarier while doing so. Send it, Lucius, now. Already airborne, Mr. Wayne. И у нас уже в пути наше бэткрыло. Мне вот интересно, вот в дальнейшем будет ли какое-то, не знаю, различие по сравнению с НГ обычной, вот на НГ плюсе. Потому что начало мне, если честно, очень сильно понравилось. Вот это то, что там Джокер оживает, то, что там история о том, как погиб Джокер, он сам говорит. Это, конечно, меня очень сильно мотивирует посмотреть здесь вот эту вот полную истинную концовку, да, в этом... Ну, как бы на НГ плюсе, в принципе. Если она, конечно, отличается, то я, наверное, опять же сделаю видео по концовке, когда мы, в общем, соответственно, всю игру пройдем, когда мы, в общем, DLC пройдем. Но это если она отличается, если там прям такие заметные большие изменения есть. Но только в этом смысле... В этом не в смысле, а в случае этого я как бы вижу ее еще раз записать. И, соответственно, выложить. Вы меня, конечно, особо сильно не спойлерите там, кто как бы в курсе. Потому что мне это самому интересно узнать. Только вот это вот меня вот очень сильно как бы удивило. То, что теперь на НГ плюсе это история о том, как погиб Джокер, а не Бэтмен. И говорит это сам себе Джокер, а не этот, не... Как его звать-то? Не Гордон. А Гордона как звать у нас? Погоди. Джим, да. Джим Гордон. Так, ну и сейчас мы их, собственно говоря, тут вырубим этим страшным супер-пупер-мультиударом. Я думаю, я буду на этом с вами прощаться. Я надеюсь, вы рады тому, что мы начали это прохождение, в общем-то, да, после Dishonored. Так что, ребят, такие пироги. Подписывайтесь на канал, ставьте большие пальцы вверх, ставьте большие пальцы вниз, комментируйте, вступайте в группу ВКонтакте, рассказывайте о канале друзьям. Все это очень сильно помогает каналу развиваться. Также не забывайте добавлять видео в избранное. И всем за все это, как всегда, большое-большое спасибо. И всем на этом до свидания. Всем на этом пока. Oracle, I've attached the uplink to the microwave tower. Perfect. I made an anonymous call to GCPD. They're gonna send someone to pick up the hostage. Come on, connect. Love the suit, by the way. Okay, both towers are fully online. Time to find Scarecrow. I need to use both antennas to identify the micro and radio wave frequencies across Gotham. If I can find both frequencies at the same location, I'll know where Scarecrow is manufacturing his toxin. The radio and microwave frequencies point to Ace Chemicals. That's where Scarecrow's producing the toxin.
Jim, I've traced the fear toxin to Ace Chemicals. That's where we'll find Scarecrow. Impossible. I've had a team there ever since the evacuation started, just like you asked. Crane must have bought them off. Or worse. I'm in the area. I'll round up my guys and head over. Hold off until I get there, Jim. I'm on my way.